Доброе утро, девочки! Я сегодня в своем очередном любимом жакете и костюме думала сегодня себе организовать выходной, немножко цветочками побыть. Такая у нас чудная погода, теплая, тихая. Но потом поняла, что мне просто жизненно необходима ветровка. Потому что в Ростове нас должно быть трое. Анаит, Нателла и я. Ну, у этих двух красавиц ветровки уже есть, у меня нет. Это несправедливо, я считаю. У меня вообще ветровок нет. Так что решила сегодня посвятить день себе. Себе и ветровке. Тем более серой. Вот фуфайки у меня есть, а ветровок нет. Так что я нашла себе массу оправданий, что выходной надо посвятить себе любимой. Вот так вот. Девочки, всем хорошего настроения. Вчера был чудный день, мы все так замечательно успели. Вот бы всегда так, девочки, чтобы все, что наметил, все прям успевается. Нам встретились очень приятные люди, между прочим. Рядом с нами есть Яндекс.Маркет, там такой замечательный владелец, он нас быстро обслужил. Очень приятно общаться с вежливыми людьми. Оказалось, мы представляем, что это сложно, но оказалось, что и не сложно, и даже недорого. Вот так вот, девочки. Так что надеюсь, что у вас тоже сегодня будет хороший день, плодотворной всем недели, а я побежала себе ваять ветровку. Она будет другая. Ну, в общем, какая она будет, я надеюсь, вы в скорости увидите. Все, пока, девочки, всем хорошего дня.